Ребят, с вами Дайна. Сегодня я сниму первое лицо от собаки. Как она ходит, ну как она видит собака. Если под этим видео соберется 2 лайка, то я выпишу новую серию про собаку. Первого лица. Давайте ставьте лайкусики. Подписывайтесь на канал. И погнали! Смотрите. Так, давайте. Смотрите. Ой, давайте сейчас. Так, надо одежду и кого я одеваю. Не рассказала. Ты можешь себе делать, что хочешь. Боже, что тут происходит? Ну так убирала, все сложила, разлаживала. Да, ищите барберов, чтобы мы нашли. Что там, мама? Звук грязь какая-то. Ну вот сам снял. Ну, это было так просто. Другое видео мое мнение. Если поставить лайк. Как вы думаете? Нет или да? Если под этим видео, я вижу, точно, обещаю, наберется 2 лайка, таких пальцев вверх, то я выпишу новую серию по собакам от первого лица. Но она будет длиннее. Я вот хотели. Вот, да. Так вот. И всем пока, с вами был Дайна. На встречу с вами.